Учитель мой, здравствуй. Сегодня у нашего камина удивительный гость. Ему через несколько месяцев исполнится 99 лет. Фронтовик, участник Курской битвы Исаак Ланцман. Исаак Шимонович, здравствуйте. Здравствуйте. У вас по одним источникам Шимонович, по другим Семенович. Как правильное отчество? Как хотите, так и называйте. А вам как привычней? Ну, привычно, конечно, Семенович, потому что это по-русски получается. А Шимонович – это ближе как-то к национальности. Что. Вы еврей по национальности? Я еврей по национальности, и у меня мама была еврейка, и отец был еврей. Ну, в общем, из иудеев. Ланцман Исаак Семенович родился 13 июля 1923 года в городе Оренбурге. В сентябре 1941 года, будучи десятиклассником, ушел добровольцем на фронт и был зачислен в лыжный батальон. После прохождения курса молодого бойца был направлен в Марийскую ССР, где прошел обучение радиоделу. В январе 1942 года прибыл на Северо-Западный фронт, служил в 250-й стрелковой дивизии радистом с позывным «Лис». Принимал участие в окружении 16-й немецкой армии в Демянском котле. В составе Западного фронта принимал участие в битве на Курской дуге. 1 июля 1943 года получил тяжелое ранение, после чего был отправлен на лечение в тыл. В 1944-м комиссован из армии, тогда же поступил на лечебный факультет Харьковского медицинского института. После получения диплома направлен в город Рубцовск Алтайского края, где работал хирургом в медсанчасти завода «Алтай-Сельмаш». В 1951 году прибыл в Приморье, работал начальником медпункта в строительном батальоне в селе Молчановка. В 1953 вместе с семьей переехал во Владивосток. 18 лет служил в главном военно-морском госпитале ТОВ начальником рентгенологического отделения. Затем работал в санатории Амурский залив, исполнял обязанности главного рентгенолога Дальневосточного курортного управления. Параллельно освоил технику лечебного массажа, в течение 30 лет работал массажистом. Полковник медицинской службы в отставке, почетный член Президиума Совета ветеранов Ленинского района Владивостока. Отмечен многими государственными наградами, в том числе медалью за отвагу. Товарищ полковник, вот вы прямо, у вас такая военная выправка, так точно. А какое было ваше детство? Каким вы были в детстве? Хулиганом. Правда? Да, уличный хулиган. Нас было 3 брата, и мы в школе были заводилы. Вы меня извините, я заоткровенничаюсь. Ничего, можно. Вам все можно. Дурака валяли. Плохо учились. Приглашали родителей, потому что мы мешали другим учиться. Приводили кошек, кутят, собачек приводили. На урок. На уроки, да. Подстраивали всякие учителям, особенно немка у нас была, нелюбимый педагог. Что-нибудь нашкодить обязательно. В то же время... Вот у нас был военрук, любили, у нас был труд, любили, у нас было вожатые, вот песни там разучивали, любили песни петь, ну, все любили. А где ваше детство прошло? В Оренбурге. В Оренбурге? Да, Оренбург. Потом в свое время его переименовали, он стал Чкаловым, потому что там учился Чкалов. У нас 2 летных училища было. И Юрий Алексеевич Гагарин заканчивал в Оренбурге. Исаак Семенович, вы уходите на фронт в сентябре 1941 года, да. Правда? Да. Правда, говорят, что вам предлагали в десантники, вы отказались и так пошли в лыжный батальон или куда? Откуда вы знаете? Ну, все про вас знаем. Да. Ну. Действительно, в 1941 году летом я был пионер-вожатым в пионерском лагере. Село Бёрды под Оренбургом. Первую смену я там отвел, и туда стали прибывать эвакуированные из Подмосковья, из Москвы, и лагерь закрыли. Помещение они стали занимать. А меня перевели в Чебеньки, это тоже пионерский лагерь, только это не на реке Уралу, а на Сакмаре. Это приток Урала. Там я уже был старший пионер-вожатый, потому что того пионер-вожатого призвали в вооруженные силы. Там я 2-ю смену отвел, и я приехал домой. И меня пригласила Горбачева Катя, она секретарь была райкома комсомола. Она сказала: Исаак, вашу школу закрывают,
и там будет развернут госпиталь. Собери учеников, и надо помочь в развертывании госпиталя и принимать раненых. А я был член комитета комсомола. Мы к батальону, к лыжному подходим. Почему вы отказались от десантника? Батальону? Я же лыжник был, на лыжах катался, на коньках. Получилось так, что был набор в лыжный батальон и парашютно-десантные войска. Вот вызвал меня секретарь, это Катя, и говорит: Исаак, как ты смотришь вооруженные силы? Я говорю: положительно. И она со мной пошла в военкомат. И я при ней подал заявление, стал проходить комиссию медицинскую. Прошел комиссию, но я был здоровый парень. И мне говорят, что годен, мы его, значит, зачисляем в парашютно-десантные войска. Я говорю: нет, я в парашютно-десантные войска не пойду. Почему? Вы годны. Я говорю: и что я буду висеть как колбаса и меня расстреляют? Я ничего не смогу сделать. А лыжникам я, во-первых, могу ответить как-то, да и скрыться могу. А здесь я буду мишенью. Еврейский мальчик очень мудро рассудил. Не, ну смешно быть мишенью. Что же я буду висеть, а он будет палить под меня, и причем не один. Она говорит: уважьте, это наш активист. Ну, они говорят: ну хорошо, мы туда и сюда набираем. Давай туда. Но, говорит, со своими лыжами. Я говорю: конечно, со своими лыжами. Я к ним уже привык. И со своими лыжами пошел на войну? Да. Так наш батальон весь был, со своими лыжами все были. А как начиналась ваша война? Как-то пришел офицер старший и сказал: у кого есть 9-10 классов образования, 3 шага вперед. У меня как раз, я в 10-м перешел, но не учился, но 9-й-то закончил. 3 шага вперед, направо, и нас увели. И привезли нас в город Сошлонгер, Марийская ССР, тупик. Там, оказывается, школа была радистов. И меня обучали радистам около 3 месяцев. Значит, где-то в январе-феврале отправили меня уже тогда на фронт, в 250-ю стрелковую дивизию, в 670-ю отдельную роту связи, на северо-западный фронт. У вас был позывной «Лис». Так точно. Почему именно «Лис»? У каждого радиста, кроме основных позывных, которые положены были, был свой личный. Ну, как у нас подчерк у каждого был, так? Когда морзянкой отстукиваешь, то подчерк у каждого есть свой. И мы узнавали по почерку. Знали, кто по почерку? Конечно. Но связь-то радисты не менялись. Если не убили или не заболел, постоянные. Почему Лис? Поначалу я так, Ланцман, Л. Исаак Семенович. По буквам имени, фамилии, отчества. Титати. Все. Морзянку помните немного? Нет, плохо уже. Плохо? Ну, это же надо... Тренироваться надо, да. Ну, когда поет, интересно. Ну, сейчас автоматы же, ой, батюшка, быстро. Исаак Семенович, да. Вы были радист. Радисты слушали дыхание войны, все сообщения. Как вы думаете, почему мы победили? Почему мы победили такого сильного, превосходящего по многим позициям врага? Да. Вот мне ваше мнение интересно. Ой, так это разве только мое мнение. Мы защищали свою родину, свои рубежи мы защищали. Ну, я даже не знаю. За свой дом, за свою улицу, так за свою точно, хату. За свое же все. Им платили, а нам не платили. Мы деньги отдавали в пользу войны, фронта. Займы тогда были, да. Ваша Курская битва, какой осталось в памяти? Вы знаете, я-то воевал на Северо-Западном фронте, и там наша дивизия принимала участие в окружении 16-й армии. Закончилась ликвидация этой 16-й армии, и нас перебросили на Западный фронт. Северо-Западный фронт – это на стыке Калининской, Псковской и Ленинградской областей. А тут на Западном фронте это вот как раз Орловская, Белгородская и Курская области. 3, вот как раз это вот Курская дуга. Наш эшелон прибыл 4 июля. И сходу
нас двинули к позициям там, где, ну, не на передний край. Передний край там держат, а мы же в тылу, ну, может быть, там линии, наверное, 4 или 5 было обороны с нашей стороны. Так вот, в тылу нас высадили, а поля, ничего же нету, тут никто нас, что называется, подготовку. В чистом поле? Конечно. Нет, ну балки были такие, овраги, поросшие. Вот по оврагу, ну, используя местность для укрытий. Ну и сразу что-то, позиции готовятся. 5 числа вдруг канонада, начало нашего наступления. Наши упредили их, начали вперед. Они планировали. И мы сходу вот начали, понимаете, ничего не укрепились. Оно потом оказалось и не нужно было это нам, это укрепление, потому что надо было передвигаться, перемещаться вперед. Там же сначала артиллерия поработала. После артиллерии самолеты, илы пошли, штурмовики. А уже после них пошли танки, и за ним пехота. А там ровная степь, ну, поля были раньше. Почему это меня ранило, я потом уже оценил. Сзади нас развернулась «Катюша». Они дали залп и переместились и уехали, сменили позиции. Они так все время делали. А немцы засекли. И дали в обратку. И дали, да, по ним. А я впереди, и вот осколки-то меня и задели. Вас в ногу ранило? В ногу. Тяжелое ранение было? Тяжелое ранение, потому что я лежал за кустиком, у меня аппарат был развернут. И я почувствовал, что-то горячая нога стала, левая. И тяжелая. А я был уже в сапогах. И мне через подошву пробило. И вот здесь вот, знаете, язычок у сапога на подъеме. Отсюда фонтан. И через мой сапог фонтан. Я ремень снял и перетянул бедро. Ну и сразу по цепочке Сашу ранило. Прибежал фельдшер, мне наложил эту самую шину лестничную, знаете, такую, проволочную, намотал. И ребята помогли ему, меня на носилках вытащили в тыл, где стояли кони, бричка была, и вот на бричке отвезли в медсанбат. Говорят, что вы в госпитале веселили бойцов. Так точно. Как вы их веселили? А очень просто. Ну, во-первых, мы, ребята-то были все здоровые, ну, у кого нога, у кого рука, она больная, а душа-то молодая. И здоровая. Здоровая. Там 90 с лишним было госпиталей, и 2 было госпиталя в Кисловодске, женских. Вы думаете, что там было? О, любовь была. Конечно. Это ж молодость. Ну, любовь какая? Хоть повидать. Ну, вот я на костылях, вот, мы туда, как птички на заборе, висели, и с девчонками общались. Хоть там поговорить, и то уже прирадость. Так и было. Только и говорили, а что, забор же. А вечером мы собирались и пели песни душевные о доме. Каждый вечер душу отводили и засыпали. Ну вот и замполит, ему, видно, доложили, да он и сам видел. Что Сашка парень артистичный. Да, он подошел мне и говорит: слушай, может быть, ты организуешь 2-3 человека и по палатам пройдете по лежачим, чтобы им же тоже надо. Я говорю, а кто нам это? А он говорит, я это организую. И там были сестры, а туда был эвакуирован медицинский институт из Ленинграда. Так что девчонок, студентов было полно. И были, которые играли на гармонии или на аккордеоне. На аккордеоне играла одна грузинка. Пришла, мы срепетировали, и она подыгрывала. И мы ходили по палатам, я пел и свистел. Исаак Семенович, вы окончили Оренбургский медицинский институт. Так точно. В каком году? В 49-м. В 49-м году, и сразу куда? В Алтайский край хирургом? Да. При сдаче государственных экзаменов нам предложили всем подумать, куда мы хотим. Будет распределение. И, возможно,
будут учитывать наши пожелания. А так как я был инвалидом Отечественной войны, то, пожалуйста, можешь оставаться здесь дома. А я подумал, что я буду дома оставаться. Я взял энциклопедию российскую и вычитал, есть у нас советская Швейцария. Мне так захотелось увидеть Швейцарию. Алтайский край. А это Алтайский край оказался. Я сразу сказал на комиссии при распределении, я хочу поехать в Алтайский край. Они мне говорят, тут почему? Дурак ты, что ли? Все остаются, кто хочет, может, а тебе туда тянет. Ну и там правда было похоже на Швейцарию или ничего подобного? Я не туда попал. Я же не знал. Там есть Швейцария. Это Бийск, района Бийск. Там, Чуйска и все это. А я-то попал в степь. Где вы работали? Рубцовск. Это новый город, который только строился, куда эвакуировали заводы. Там были расконвоированные лагеря эти заключенных. Ничего подобного со Швейцарией не было. Там, а вот бийские курорты были, там действительно долина была здоровья. Сколько лет вы проработали хирургом? 2 года. Я работал хирургом на заводе «Алтай-Сельмаш». Наш завод выпускал плуги. Ну, там как больше поликлинический хирург. Так точно. Поликлинический. Да, поликлинический. Так это санчасть была, не было больницы. И я жил в кабинете хирурга, потому что квартир не было. Там строили только. Очень тяжело было. А как вы попали в Владивосток? Значит, я работал в поликлинике, ходил работать бесплатно в городскую больницу, хирургическое отделение, в свободное время. И весной в военкомате приписка была призывников, а осенью призыв. Я там работал хирургом в комиссии. И вот Скобелев, это военком гвардии полковник, он говорит, я тебя включил в список на призыв. Я говорю, так я инвалид. Он говорит, 3% нестроевых можно призывать для укрепления Дальнего Востока. И точно, через полгода приходит постановление правительства о призыве меня в вооруженные силы. А у меня звания нет, хотя была военная кафедра в институте, я посещал ее, так? Но я был инвалидом, поэтому мне звание не присвоили, всем остальным присвоили звание, а мне нет. Я был врач без воинского звания. Ну, сержант я был. Ну, понятно. Как кончал войну. И в каком году вы попадаете в Владивосток? В 1951 году, в ноябре месяце. И здесь вы работали уже врачом-рентгенологом? Нет. Хирургом? Нет, врачом части, стройбати. А как врач общей практики? Или да. Как? Общей практики? Нет, начальник медпункта. Начальник медпункта. Значит, у меня был зубной врач в подчинении, терапевт был и начальник аптеки, фельдшер, и я. Скажите, доктор, что самое сложное в медицине, вот по вашему мнению? Это слово врача. Да. Надо убедить больного, чтобы он не надумывал себе эту болячку, чтобы он поверил тебе, чтобы он получил от этого помощь только от разговора с врачом, не от таблеток. Словом можно лечить. Так точно. И можно убить словом. Так точно. У нас часто сейчас об этом забывают. Исаак Семенович, да. Вам 99 лет без малого. Вы сегодня какую-то зарядку делаете? А как? Привет. А как же? Я как заводной механизм. Каждый день? Каждый день. У меня, во-первых, есть велотренажер. Я вот сидя, его ногами кручу час в день обязательно. Час? Час в день. Ну, потому что надо хотя бы час ходить, а мне больно ходить. Поэтому как бы кардиодвижения такие. Да, да. Ну и самомассажем занимаюсь. Я уже готовился к увольнению и стал думать, что-то надо сделать, ну, чем заняться. И я подумал, я освою массаж, летом я буду заниматься на даче, копать, выкапывать. Не для продажи. Для души, для себя. Для души, для себя. Никто меня
не будет подгонять, я потихонечку буду копать и носить. И машины у меня нет, я все выносил руками. Все, вещмешок и руки. Думаю, а зимой я буду заниматься массажем. Я буду приносить людям пользу и себе, потому что я физически буду работать. Гонять свою кровь и чужую. И его кровь буду гонять. И занимался массажем больше 30 лет. Вы врач, вы про человеческую плоть знаете очень многое. Но как вы думаете, есть душа или нет у человека? Что-то после нас остается или там ничего нет? Ничего. Ничего? Пепел. Это все в удобрение уходит. Души нету? А где она? Не знаю. А кто ее видел? Ну, все говорят, что есть. Ну, во что-то надо верить. Говорят, веришь в Бога, молись, веришь в врача, лечись, веришь в свои силы, крепись. Вот я верю в свои силы. Хотя в синагогу хожу. Но я говорить не знаю, читать не читаю. А почему-то же ходите? Вам интересно там пообщаться, поговорить да, с кем-то? Во-первых, пообщаться. У меня там какое-то общение есть. Я там в шахматы играю. Как? Серьезно. Молодец. У вас есть голос, вы умеете свистеть. Что-нибудь для наших зрителей. Спойте, может быть, один куплет. Я не могу вас отпустить просто так, акапельно. Песню какую-нибудь. Маму. Маму. Давайте маму. Мама – это святое. Мам. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Браво. Браво, Исаак Семенович. У вас прям что, великолепно. Действительно? Великолепно. Да. Да. Еще я любил песню. Я же радист. Морзянка. Вы знаете? Нет. Не знаете? Ну как же так? Ну, один куплет. Один куплет. Поет морзянка за стеной веселым дисконтом. Кругом снега, хоть сотни верст из колесей. Четвертый день пурга качается над Диксоном. Но только ты об этом лучше песню расспроси. Четвертый день пурга качается над Диксоном. Но только ты об этом лучше песню расспроси. Великолепно. Спасибо. Это морзянка. Никогда не слышал. Один. Спасибо. Да вы что? Ну, правда нет. Последний вопрос, Исаак Семенович, мой дорогой человек. Чего вам хочется от этой жизни в 99 лет? Чего-то ж хочется. Хорошему человеку мало одного века. Жизнь одна. Надо прожить ее до дна. Спасибо, доктор. Спасибо, солдат-победитель. Спасибо, Исаак Семенович, за вашу жизнь. Благодаря вам и вашему поколению мы живем на свете. И живите долго. Правда, века вам мало. Живите еще. Это был Исаак Ланцман. Мы говорили о самом интересном и откровенном, о единственной человеческой жизни. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.